Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин Дом. Сегодня мы приехали во Владимирскую область, в Александровский район. И сегодня нас ждет интересный обзор популярной буржуйки от французского производителя Invicta. Invicta Bradford Антрацит. Разберем все плюсы и минусы. Ранее мы уже рассказывали про историю бренда Invicta. Тем, кому интересно, переходите по ссылке в левом углу. Перед нашими монтажниками будет стоять задача установить камин и вывести дымоход через стену и по наружной стене его поднять. В качестве дымохода будем использовать нержавейку толщиной 0,8 мм 430 марки стали от известного производителя Vesuvi. Ну а пока давайте подождем и посмотрим, как наши монтажники будут производить монтаж, а после разберем саму печь. Что ж, друзья, монтаж завершен, давайте приступать к самой печи. Согласитесь, сложно не полюбить такую печь. Перед нами нестареющая классика. Как вы уже заметили, печь выполнена в классическом стиле с совмещением современных технологий. Она выпускается в трех видах, в трех цветах. В черном, которая перед нами стоит, и в двух цветах, которые покрыты эмалевой жаропрочной краской красного цвета и цвета слоновой кости. Bradford можно смело назвать эксклюзивным продуктом, и сейчас я вам объясню почему. Большинство чугунных печей подобного типа изготавливаются с двойными стенками. И вы согласитесь со мной, что данная печь тоже имеет двойные стенки. Мы, как все понимаем, двойная стенка имеет несколько задач. Во-первых, она берет всю тепловую нагрузку на себя. Во-вторых, она же является расходным элементом в случае ее выхода из строя. Ну и, конечно же, чем больше вес, тем больше тепла. Из этого одни плюсы. Но у большинства чугунных печей с двойной стенкой, если вдруг внутренний корпус будет поврежден или будет отверстие сквозное, его можно будет дальше эксплуатировать до тех пор, пока не привезут новую деталь для замены. В случае с Брэдфордом, если внутренний корпус будет поврежден, его дальнейшая эксплуатация будет запрещена. Bradford, на первый взгляд, также имеет двойные стенки. Но если вы обратите внимание, то внешний корпус не герметичен. Он несет роль конвектора. Если заглянуть под печь, снизу находится отверстие, через которое подтягивается холодный воздух, проходит через пустоты, поднимается нагретым и выходит через данные отверстия на решетках. А внутренний корпус, как мы уже заметили, напоминает нам чугунную каминную топку с ребрами жесткости. Иными словами, Bradford — это каминная топка, выполненная из чугуна, завернутая в красивую чугунную облицовку. И после этого вы мне только скажите, что она не уникальна. Давайте перейдем к характеристикам. Печь имеет вес 167 кг. Габариты: ширина 730 мм, высота 690 мм и глубина 579,5 мм. У печи имеется первичный, вторичный дожик, опция чистое стекло. Номинальная мощность печи составляет 9 кВт, а максимальная 13,5. Отличительным плюсом данной печи является ручка, выполненная из дуба. Во-первых, она очень приятна на ощупь и выглядит изящно и красиво. Во-вторых, это большой плюс. Когда печь нагревается до высокой температуры, ручка не такая нагретая, и мы с легкостью можем открыть дверь для закладки дров. Еще одной отличительной чертой данной печи является то, что регулировка опции «Чистое стекло» находится за каминной дверцей. С одной стороны, нам покажется, что это минус, потому что для того, чтобы пользоваться данной регулировкой, нам постоянно нужно будет открывать дверцу. Но
С другой стороны, я вам лично скажу, да и многие печники скажут, что опцию чистое стекло лучше держать всегда в открытом положении. Стоит нам закрыть данную задвижку, стекло закоптится быстро. Ну и, конечно же, плюс до того, что производитель убирает вот эти все регулировки, конечно же, в красоте. Мы не видим некрасивые детали, когда мы смотрим на камин в целом. Брэдфорд относится к печам колосникового типа горения. И регулировка подачи воздуха находится в нижней части под чугунной губой. Вот где-то здесь. На самом деле, честно скажу, регулировка находится крайне неудобно. Можем смело записывать это как минус. Что касается самой регулировки, открытой мы ее держим, когда нам нужно растопить камин, произвести быстрый запуск, прогреть помещение. Как только камин набрал рабочую температуру, переводим в закрытое положение, и камин начинает работать в режиме длительного горения. Важный плюс данной печи, безусловно, является размер дров. Сюда подойдут дрова до 54 см. Те, кто использует печи в качестве основного источника тепла, меня прекрасно поймут. Крайне сложно найти дрова маленького размера, если у вас небольшой печь-камин. Поэтому большой плюс в пользу Брэдфорда. И, конечно же, важно отмечу, что дрова должны быть обязательно сухие, влажностью до 20% лиственных пород. В противном случае, если мы будем использовать смолистые дрова, наше стекло будет коптиться, несмотря на то, что у нас есть опция чистое стекло. Производители многих печей-каминов допускают эксплуатацию печей с открытой дверцей. С 90% уверенностью я вам скажу, что с Брэдфордом такое не получится. А связано это с формой и размером зубоотсекателя. Давайте заглянем внутрь. Как видите, в процессе горения поток дымовых газов врезается с ускорением в зуб-отсекатель и по данной траектории летит прямо на верхний край дверцы. Поэтому даже со сверххорошей тягой дымовые газы будут попадать в помещение даже в малых порциях. И последний момент, друзья, о котором я бы хотел сказать, это скорость прогрева. Всем известно, что чугунные печи с двойными стенками весом более 150 кг требуют много времени для того, чтобы разогреться самим и, конечно же, прогреть помещение. В случае с Брэдфордом это не совсем так. Внутренний корпус печи нагревается при первой растопке буквально за 10-12 минут. Внешний же корпус требует больше времени. Собственно говоря, львиная доля времени уходит на то, чтобы прогреть внешний корпус, чтобы он начал отдавать тепло. Но поскольку у нас здесь печь конвекторного типа, то уже как только внутренний корпус прогрелся, мы начинаем ощущать, как горячий воздух бьет нам по ладони. В этом самый главный плюс данной печи. Быстрее, чем Брэдфорд, не прогреет помещение ни одна чугунная печь. Вот мы только что растопили печь, прошло где-то 25 минут. Вокруг печи уже жарко. Не за счет того, что прогрелся корпус. Корпус, как вы видите, я еще могу дотрагиваться, он не настолько горячий. Самое главное тепло, которое мы сейчас получаем, это конвекционные решетки. Итак, друзья, это уникальное отопительное устройство. Это был второй фактор, за счет которого его можно считать уникальным брендом, уникальной моделью на российском рынке. И, конечно же, важный момент еще, что печи конвекторного типа подобного плана редко встречаются на российском рынке. Друзья, помните, я вот совсем недавно говорил про регулировку подачи воздуха на горение и говорил, что она неудобна. Сейчас камин прогрелся до рабочей температуры. И именно сейчас, чтобы я воспользовался регулировкой, во-первых, она находится крайне неудобно, и во-вторых, мне очень легко обжечься за счет вот этой выступающей губы. Для этого, конечно же, производитель ставит универсальную ручку, называется холодный ключ, чтобы можно было подобраться и, конечно, регулировать. Но, честно скажу, по практике, мы один раз эту задвижку открыли для того, чтобы растопить камин. Он прогрелся, мы ее закрыли. Все. Дальше мы наслаждаемся огнем и красотой. Что мы, собственно, сейчас и будем делать. Друзья, наш обзор подошел к концу.
Надеюсь, вам понравился данный ролик. Если у вас остались вопросы или вы хотите, чтобы мы сделали обзор на желаемую вами модель печи, пишите их в комментариях. И да, не забывайте ставить лайк, подписываться на канал. Здесь говорят правду о каминах. Всем пока, друзья, не болейте!